Заварю-ка кофейку. Так, ребята, сегодня мы будем отмечать котов по 10-бальной шкале. Так, этого кота я вообще не знаю. Но я знаю, что такой мем был. Сейчас я его не знаю. Ну, девяточку, простите. Вот этого я знаю. Этого тоже знаю. Этого тоже знаю. На шестерочку. Блин, я бы куда-нибудь поставил, но... Константин, кушай давай. Ёптель шмоптель. Ну, как-то вот так у меня получилось, потому что... Ну, блин, то у меня нормально выпадает, то смешные выпадают сначала, потом какие-то непонятные мемы, которых я вообще не знаю. 4, 5, 6, 7, 8, 9.